Приветствую, с вами Лана Тайгис, и сегодня мы с вами встретились у четвертого костра Литы. Это завершающий костер среди очищающих, среди тех, которые помогают нам избавиться от того, что препятствует нашему развитию. И сегодня мы с вами поговорим про вампиров. Но, конечно, не про тех вампиров, которые очень романтизированы, о которых пишут книги фэнтези, о которых снимают фильмы, а о тех вампирах, которые живут в нашей душе, которые отнимают наши силы и время, абсолютно ничего не давая нам взамен. Что же это за наши внутренние вампиры? Это пустое общение, это ненужные нам, неинтересные телепередачи, это сидение в соцсетях, которое не приносит нам особой радости и никакой пользы тоже не приносит. То есть это то, что мы делаем по привычке, но, скажем так, хорошей привычкой это не назовешь. Это те привычки, которые исключительно отнимают наши силы. Сейчас вы наверняка уже вспомнили то, о чем я говорила. И я вам предлагаю составить список из тех вампиров, с которыми вы знакомы лучше всего. Для кого-то это будут какие-то социальные сети, особенно вами любимые, в которые вы заходите и никак не можете оттуда выйти. Для кого-то это будут телепередачи, возможно, телешоу или какие-то программы, которые не особенно вам интересны, но просто ради привычки вы продолжаете их смотреть. Для кого-то это будет что-то еще. Ну, я уже не говорю о таких вещах, как выйти покурить, да, или посидеть во дворе, попить пиво, что совсем уж ничего не приносит, кроме вреда для здоровья. И составьте себе списочек из таких вампиров. Для того, чтобы с ними поработать, существуют различные достаточно интересные техники, достаточно интересные практики. И надо сказать, что, может быть, при внешней легкости это всего лишь кажущаяся легкость. На самом деле отследить и обнаружить таких вампиров, да, бывает не так просто. Бывает, что мы настолько к ним привыкаем, что мы уже даже не замечаем, что постоянно кормим их своим вниманием. Постоянно ныряем в их власть и перестаем себя контролировать. Да? Наверняка у вас бывали такие вещи, что, допустим, завис в соцсетях, зашел на 5 минут, а смотришь, уже прошло несколько часов. Сегодня просто обращайте внимание, держите перед глазами этот список, и как только вы заметили, что очередной любимый вампир завладел вашим вниманием, просто переключайтесь на что-то другое, на то, что действительно для вас важно, на то, что действительно для вас актуально. После того, как проделаете эту практику, обязательно поделитесь своими впечатлениями внизу в комментариях к этой странице. Не забудьте подкинуть дров в наш общий костер. Удачной практики и до завтра. Обязательно приходите. Мы начнем с завтрашнего дня привлекать в нашу жизнь то, что нам необходимо.